просто невероятное, очень хорошая тренировка, много нового узнали, очень хорошее движение в защите, как открываться правильно, постановка заслона, ну очень классно. Больше разговора, больше объясняют, как бы, ну нам тоже много объясняют, но тут больше на этом акцентирует внимание, чтобы больше мы говорили о защите, такое, вот. много трениров, подсказывают. Все круто было. Здесь работаем, утренние тренировки у нас индивидуальные, сильные. У нас тренер есть по физической подготовке, по индивидуальной. Там у нас резинки, мячи, все классно. Как языковой приезд? Сколько людей у вас? Ну, человека 3-4, не больше. Но будем работать, надо учиться. Он тренировал национальную сборную в том году. И помимо этого я знал о нем, о его тренерской работе в Атланте, в Мемфисе, о том, что он был тренером года в НБА. В общем, он один из лучших тренирован, Б. Впечатление только самое хорошее. Получили все очень много информации. Некоторые были в замешательстве, некоторые были готовы к этой тренировке. Но, в общем, я думаю, всем она понравилась. И все только довольны от этой тренировки. И получили очень много информации от них. Много информации. Не были готовы к такому количеству информации. И... Поэтому были некоторые замешательства. Функционально мы были, мне кажется, к этой тренировке готовы, потому что не было сильно больших нагрузок. Больше нам тренер объяснял некоторые моменты. Некоторые моменты мы также до этого и знали, умели, мы их делали. Я думаю, что функционально мы были готовы к этой тренировке. Тренер старался объяснять не сильно тяжело, без сленга, без каких-то тяжелых оборотов, мне кажется, все в основном всю информацию воспринимали нормально. Все должны знать английский потому что и за границей, и в Украине уже все тренера работают в своих командах только на английском языке. И я считаю, что каждый должен знать английский на стране. Ожидания оправдались ну, практически процентов на 100, потому что я думал, тренировка будет проходить полностью без участия моего тренерского состава, нашей сборной. Но я ошибся, очень этому факту рад. Прислушивались к моим нюансам, которые... Ну, моей команды есть определенные сильные места, там защита с той половины, мне надо защищаться определенным образом от мяча, не давать получить обратную передачу. Фрателло прислушивался и в принципе упражнения подбирались так, чтобы от моей концепции вот, защитной не, ну, не уходить в сторону. Разминочные игровые упражнения в принципе мы делаем то же самое, может быть чуть в другой интерпретации. Большое спасибо ему за то, что есть нюансы, которые, например, ну, мы уже не обращаем внимания, потому что есть одна цель, дойти до чемпионата Европы в хорошей форме, без травм. Он обращает внимание на любой момент, там, занятие позиции, уход в отрыв, задний отрыв, там, как люди располагаются в нападении, какую позицию занимают в защите. Здесь очень большое ему спасибо. Плюсов очень много. Единственное, жалко, что эта тренировка одна. Хотелось бы, чтобы он приехал к нам и по возможности каждый раз, там, хотя бы по часу, но это был бы первый сбор который, ну, он бы дал шаг вперед, потом уже можно от этого отталкиваться, брать его знания где-то этот багаж, приложить к тому, что мы хотим от наших детей. И я думаю, результат был бы потрясающий. Честно вам скажу, но об этом мечтать может только каждый тренер. Вот у меня в этом году три ассистента. Вы не представляете, насколько это облегчает работу. То есть ты не бегаешь по всей площадке и каждый нюанс не не объясняешь ребятам, просто каждый Четыре кольца в зале, на четыре кольца пошли, стали группами, четыре тренера, все, идет процесс. То есть процесс такой, как мне нужен. Утренние тренировки у нас вот сегодня просто это чуть-чуть переиграли. Часовые тренировки, где работа индивидуально идет. Вот те же защитные действия, действия в защите, только там упражнения специфические. Поэтому вот четыре тренера у меня тоже. Да, у него вообще идеальный вариант. Семь человек, там шесть, восемь, я не знаю. Это этому только завидовать можно, потому что один сидит анализирует, второй записывает на камеру, третий делает нарезки, показывает игрокам их ошибки, сразу же исправляют. Это вообще здорово. На сегодняшний момент команда по-прежнему находится в таком состоянии выше средней усталости. Выше средней. Это мне нужны сейчас игры. Вот первый турнир был в Лондоне на фоне усталости. Сейчас будет то же самое. Нам надо еще чуть-чуть посадить людей, потому что финальные игры чемпионата Европы, я уже повторяюсь, ну вы даже не представляете, в каком они состоянии находятся. Это все травмы, которые у них есть, они усугубляются. То есть все начинает болеть, усталость. И на этом фоне надо еще играть. А игры самые как показывает жизнь, даже если ты играешь не в финале, а за выживание, то это самые важные игры на чемпионате Европы. Едем, ну как, ожидаем от этих игр только положительных результатов. В Лондоне, например, большой акцент был на заднюю линию. Посмотрели, что они могут, как они двигаются в защите, в нападении. Я очень остался ими доволен. Теперь надо подтягивать переднюю линию всю. Я хочу где-то экспериментировать, хочу попробовать полностью рослый состав нас выпустить на площадку. Это чтобы люди все за два метра вышли и играли также прессингом, играли также в нападении, защищались. Есть своя специфика, но я думаю, получится.